Ну, открой, пожалуйста, багажник. Мне интересно посмотреть, что там внутри. Как вы сделали? Как он открывается? А, -а, -а тут такая кнопочка, конечно. Вау, -а -а, смотрите, какой аппарат. А что это тут? А, это зарядки mm -hmm. или что это? Mm -hmm. Что yeah. это за футляры? Тут, кстати, вещь, тогда, В принципе, не лазили. Это заказывается. Все, кстати, у Псельна можно купить. Это за... это Xeon? Да, это все, все можно заказывать. А, -а, -а вот, да, смотрите. Обалдеть, какая комплектация. Зарядка возле руля тоже. Да? Нет, это, это доп, это доп. К Xiaomi это продает, дружище. Ну, да. дополнительно. Да, тут да. есть в комплект, входит телефон Xiaomi, мы посмотрели фонарик Xiaomi, очки Xiaomi, зарядка Xiaomi. И я еще тут пацанов спрашивал... Это все а... не входит в комплект. Вход... Ну, не в комплект, Человек, но, докупил. я имею в виду да, оригинально да, да. да, к этой да, машине, снастил, да, я говорю, тут нет еще у них этого робота-пылесоса своего сегодня. Они не ложат? Не, не надо ложить, потому что, как говорится, у меня бизнес чуть-чуть просядет, он нам не нужен. Вы посмотрите на этот салон. Это нам просто... такие слова не надо, говорить, солнышка. Это просто какой-то космос. Поставьте лайк, это 16-е фонтан, аквакардо тейлинг. Я, считаю... Я считаю. Я считаю, самая лучшая студия для машин. Да. Не мойка. Мойка да. в том числе есть. Да, да. Как да. одна из услуг. Да, посмотрите. Вы... Это же вы наклеили, да? Это же вы так делали мы переклейку. Мы полностью разобрали и полностью всю поменяли. Вот он, вот и цвет. Вот она была глянцевая, стала матовая. Сейчас вот выдают. Смотрите. Смотрите. Ну сейчас приедет клиент, осталось дорезать то зеркало и все. Угу.